Живет у нас в деревеньке один дед. Всех зовут его Дедушка Мазай. Он очень добрый и любит гулять на природе. А еще он любит свою собачку Жучку и зайцев. Ну-ка, зайцы, кому морковку? И лосей. Кто проголодался? И уток. Замерзли, небось? Эх вы, трусишки! Когда весной лед на реке тает и вода прибывает, бедняжкам-зайкам некуда деваться, а дедушка Мазай спешит к ним на помощь. Давай-ка, косой, полезай в лодку. Иди сюда, родимый. Да не бойся. Вот, сейчас на землю поедем. Ай, молодец. Ну, вы прикидывайте. Вперед, зайчишки. А ну, за уши и в лодку. Поехали. Что же мне с вами делать? Всех не увести. А ну, держитесь. Да не шуми ты так, Жучка. Угомонись. Вот такой наш дедушка Мазай.